Когда пожилая женщина берет к себе огромную бездомную собаку, соседи возмущаются ее поступком и даже начинают плохо с ней обращаться. Год спустя все их взгляды изменились после того, как они услышали шокирующий крик о помощи. И произошло нечто невообразимое. Собака последовала за Мартой в дом после 2 недель кормления и игр с ней. Она услышала фырканье позади себя и обернулась. Это был кто-то из ее соседей. Он стоял между 2 другими, и все они смотрели на нее, неодобрительно хмыкая и качая головами. «Что ты делаешь?» – спросил один из них. Когда она не ответила, остальные присоединились к разговору, задавая вопросы и отвечая сами. Марта не обращала на них внимания, но знала, в чем заключалась суть их непрошенной лекции. Они считали, что она поступает глупо, беря к себе такую огромную собаку. За те 2 недели, что она провела с этой бездомной собакой возле своего дома, она много чего услышала. Любой, кто проходил мимо, смотрел на них в шоке и неодобрительно качал головой, когда они уходили. Иногда они даже заходили так далеко, что отпускали ехидные замечания, которые, очевидно, предназначались для того, чтобы их услышали. Они верили, что такая большая собака – это огромное обязательство для такой хрупкой и старой женщины, как она, и что ее прошлое бездомной собаки неизбежно означало, что у нее были проблемы с поведением, которые плохо отразились бы на обществе или даже подвергли бы их всех опасности. Но Марте было виднее. Она знала, что в теле огромного пса нет ни капли зла. Тот день, когда она решила заняться этим, она даже не планировала этого. Она стояла на крыльце своего дома, просто наблюдая за проходящими мимо людьми и слушая шум ветра в кронах деревьев. Ей нравилось делать это по вечерам, так как она всегда была слишком уставшей, чтобы гулять, как в юности. Она наблюдала, как собака роется головой в мусорном ведре, пытаясь наскрести то, что, скорее всего, было ее первой едой за день. Она вдруг вспомнила, как упала на дороге, а собака появилась из ниоткуда и встала над ней. Сначала она испугалась, но в конце концов поняла, что пес всего лишь пытался ей помочь. Пес подталкивал ее своей огромной мордой и даже лизал ее поцарапанное колено, пока боль не превратилась в смех. Эта первая встреча вызвала в ее сердце нежность к собаке, и она иногда оставляла остатки еды там, где она могла их найти. Воспоминания об этом и вид огромного немецкого дога, роющегося в поисках пищи, вызвали в ее сердце глубокую жалость. Она немного понаблюдала и через несколько минут приняла решение. Она поднялась с крыльца и медленно подошла к собаке, чтобы не напугать ее. Собака попятилась, так как опасалась незнакомцев. Что еще более важно, жители этого района были не очень добры к нему. На самом деле он бы убежал, если бы это был любой другой житель этого района. Марта начала издавать тихие звуки, подзывая его к себе. Она присела на корточки, чтобы быть на одном уровне с собакой, и заговорила с ней, пытаясь заставить ее следовать за собой, но она по-прежнему не доверяла ей. Поэтому она пошла в дом и принесла немного еды для него. Она знала, что это будет долгая борьба. Она делала это каждый день в течение недели, а на следующий пес принес ей палку. Она поняла, что это значит, и они начали играть в мяч. Через несколько дней собака начала приходить к ней на крыльцо, просто чтобы посидеть с ней в тишине. Таким образом, ей потребовалось около 2 недель, чтобы полностью привыкнуть к ней. В тот день соседи решили открыто выразить свое недовольство, но ей было все равно. Обычно они все равно не обращали на нее внимания, поэтому она забрала собаку и закрыла дверь. Она отвела ее на задний двор, где ее уже ждала пустая берлога. Она уже собиралась уходить, когда обернулась, потрепала собаку по голове и сказала: «Фа, я буду звать тебя Фа». Собака радостно залаяла, словно в знак одобрения. Сердце Марты замерло при этом звуке. За несколько месяцев до этого она пережила тяжелую утрату. Для пожилой женщины, жившей вдали от своих детей и внуков,
Потеря собаки стала тяжелым испытанием. Люси некоторое время болела, и врачи сказали Марте, что у нее мало времени с собакой. Тем не менее, боль от этого не становилась меньше, когда она наблюдала, как ее лучшая подруга день за днем худеет и становится похожей на палку. Ее когда-то энергичная Люси большую часть дня проводила в лежачем положении и могла издавать только слабые поскуливания вместо своего когда-то громкого, неистового лая. Все это было болезненно для Марты. Поэтому, когда Люси в конце концов скончалась, она была в плачевном состоянии и стала проводить больше времени на улице. Ее дочь обещала приехать следующим летом с внуками и надолго их навестить, но тем временем Марта была одна. Поэтому, когда она каждый день наблюдала за бездомной собакой, до нее в конце концов дошло, что ей нужно сделать, и было разумно дать этой собаке кличку, которая означала бы «удача», потому что, по ее мнению, именно этим для нее была Фаа. Следующие несколько недель были трудными и для Марты, и для Фаа. Соседям не понравилось то, что произошло, и они не побоялись высказать свое мнение. Всякий раз, когда Марта и Фаа выходили из дома, раздавалось громкое шипение и едва скрываемый шепот о том, как Марта могла совершить нечто столь отвратительное. Иногда мусор даже таинственным образом оказывался возле их крыльца. Марта была невозмутима. Со временем какая-то часть сообщества начала понимать смысл действий старой бабушки. В конце концов, Фаа больше не рылась в мусорных баках. Она выглядела упитанной и, казалось, наслаждалась проживанием с Мартой. Однако некоторые соседи по-прежнему упорно сопротивлялись новым условиям. Одним из таких соседей был Пол. И, к несчастью, его дом находился прямо рядом с домом Марты. Это позволяло ему отпускать пассивно-агрессивные комментарии, а иногда и откровенно оскорблять через забор. Ему не понравилась собака, ее огромные размеры и тот факт, что она заблудилась. Однажды, когда Марта взяла Фаа на прогулку в соседний парк, Пол был там со своей дочерью. Его дочь пришла поиграть с Фаа и детьми. Они прекрасно проводили время, когда внезапно появился Пол и оттащил свою дочь, крича на нее за то, что она подвергла опасности его маленькую девочку. Марта по-прежнему ничего не говорила. Она знала, что это того не стоило. Она, однако, держалась на расстоянии от этого человека и не делала ничего, что могло бы спровоцировать его агрессивные действия. Прошел год, и все стали относиться к Фаа более дружелюбно. Это была чудесная собака, которую громко обожали дети и которой молча восхищались взрослые. Марта была счастлива, что она рядом, и все же ей не хватало человеческого общества. За исключением Пола, соседи были достаточно дружелюбны, но она стремилась к более тесным отношениям. К счастью, приближалось лето, и однажды позвонила ее дочь Белла, чтобы сказать, что она сдержит свое обещание и привезет детей к нам на пару недель. Марта была в восторге и целую неделю готовилась к их приезду. Она подготовила спальню для гостей и сходила в продуктовый магазин, чтобы пополнить запасы в кладовой. Она расспросила своих дружелюбных соседей, чем сейчас увлекаются дети, и получила кучу шоколада и чипсов, которые упоминались в разговорах. Она также готовила разные блюда, от лазаньи до вкуснейшего куриного бульона. Поэтому, когда дети пришли, их восторгу не было предела. Однако все оказалось не совсем так, как она ожидала. Больше всего дети полюбили Фаа и не отходили от нее ни на шаг. Сначала дочь Марты настороженно относилась к этой собаке, но, проведя небольшое исследование о немецких догах и увидев, как сильно ее дети любят Фаа, она прониклась к ней симпатией и избавилась от своих страхов. Через несколько дней после приезда ей срочно позвонили из дома и сообщили, что ее лучшая подруга родила. Она была крестной матерью, и ожидалось, что она сразу же появится в больнице. Когда она спросила свою мать, может ли та немного посидеть с детьми, обе стороны были вне себя от радости при мысли о том,
что они смогут провести еще немного времени вместе. Поэтому она собрала свои вещи и отправилась в город одна. Несмотря на то, что она знала, что будет скучать по своим детям, она была рада видеть, что они счастливы и в безопасности там, где они сейчас, со своим новым лучшим другом, у них есть вся еда, которую они могут съесть, и заботливая бабушка. Лила и Лайла, как они любят, чтобы их называли, были близнецами, им было по 10 лет, и они были на пике своего детства. У них были схожие характеры, и то, что они выросли в городе, также повлияло на их буйные характеры. Поскольку их родители были в разводе, они привыкли переезжать с места на место. В результате они быстро подружились. Однако жизнь в городе не давала им много возможностей для отношений с крупными домашними животными, такими как Фаа, поскольку мало у кого из их окружения было время или комната, чтобы содержать собаку. Поэтому им просто нравилось такое положение вещей. Однако вскоре дети начали кое-что замечать. Ехидные комментарии Пола. Он проходил мимо них перед домом, когда они играли с Фаа, и что-то бормотал себе под нос. Однажды Лило услышала, как он назвал их тупыми детьми. Он подошел к Марте и спросил ее, почему они, кажется, не нравятся Полу. Марта сказала близнецам, что некоторые люди просто озлоблены, и никто ничего не может с этим поделать. Дочь Пола, однако, была другим случаем. Она любила всех собак, и Фаа была ее любимицей во всем мире. Она не только хотела поиграть с ней, но и увидела, как Лило и Лайла веселятся на улице, и ей ужасно захотелось присоединиться к ним. К счастью для нее, ситуация начала складываться в ее пользу. Ее отец стал приходить домой немного позже. Что-то насчет нового контракта. Но это ее не касалось. Она просто была рада побыть немного одна. У нее была няня, но она не знала, что ей нельзя играть с Фаа или соседскими детьми. Лило и Лайла, которые умели заводить друзей, без колебаний пригласили девочку в первый же день, когда заметили, что она околачивается поблизости. С тех пор она каждый вечер приходила к Марте домой поиграть со своими внуками и Фаа. Будучи дружелюбной собакой, особенно с детьми, Фаа сразу же привыкла к девочке. И видя, что Лило и Лайла тоже не возражают против нее, все четверо быстро подружились. Казалось, все знали, что они неразлучны, все кроме Пола. Так продолжалось почти неделю, пока однажды Пол не приехал раньше, чем предполагалось. Он был потрясен, увидев, что его дочь играет в мяч с внуками Фаа и Марты. Он разозлился и покраснел, как спелый помидор, когда приказал своей дочери идти в дом и погрозил пальцем Лило и Лайла, как будто это было их рук дело. С тех пор его дочь никогда не подходила ни к собаке, ни к детям, но каждый вечер она одиноко наблюдала за ними из-за забора. Лила и Лайла часто махали ей и качали головами, выражая свою жалость к ней. Так продолжалось до тех пор, пока члены общины не решили устроить барбекю. Семьи Пола и Марты, как и многие другие, были приглашены. Все ждали вечера, который, как они знали, мог оказаться напряженным, но ничего не могли с этим поделать. Не пригласить никого из них означало бы развязать войну. В любом случае, проблема, похоже, была только у одного человека. Почти все соседи приняли все как есть. Тем более, что все дети любили Фаа. Они просто надеялись, что Пол будет держать себя в руках в течение вечера. Мероприятие должно было состояться на пляже, и по мере приближения дня в округе нарастало волнение. Мужчины были у гриля, демонстрируя свое мастерство в приготовлении мяса. Женщины отвечали за напитки и закуски. Детей предупредили, чтобы они не заходили в воду, и все взрослые приглядывали за ними. Лило, Лейла и еще несколько детей веселились с Фаа, в то время как другие дети разбрелись кто куда. Одни рисовали ангелов на песке, другие брызгали друг в друга водой. Многие бегали вокруг, а другие строили замки из песка.
Однако дочери Пола пришлось нелегко после того, как она была лишена того, что по-настоящему доставляло ей удовольствие. Через некоторое время она медленно двинулась к воде, уже в пустынной части пляжа, которую вряд ли кто-нибудь заметил. Она сидела у кромки воды и болтала ногами. Она продолжала в том же духе в течение нескольких минут, когда ее взгляд упал на светящийся предмет в воде. Когда она наклонилась поближе, чтобы рассмотреть его, то перевернулась и приземлилась в океан с громким всплеском и тихим криком, когда вода хлынула ей в рот, уши и нос. Люди, собравшиеся на краю пляжа, были потрясены, увидев, что Фаа несется к воде с головокружительной скоростью. Никто не имел ни малейшего представления о том, что происходит, и удивлялся, почему она вдруг нырнула в воду, как будто что-то искала. Затем они услышали тихий крик о помощи, едва слышный среди грохота волн. Только после того, как сотрудники ФАА вытащили дочь Пола из воды, в толпе раздались удивленные возгласы. Сам Пол заметно дрожал и прижимал дочь к груди. К счастью, с маленькой девочкой все было в порядке. Пол не мог оторвать взгляда от ФАА, и благодарность переполняла его сердце. Он заплакал, когда до него дошла реальность. Он легко мог потерять свою дочь без помощи собаки. Осознание этого заставило его понять, каким озлобленным и ядовитым человеком он был. Он быстро научился никогда не проявлять жестокости ни к кому, ни к человеку, ни к животному, независимо от их происхождения. Собака избавила его от многих огорчений. Он опустился на колени перед Фаа, извинился и горячо поблагодарил ее. Даже если она не могла его понять, будучи хорошей собакой, она позволила ему погладить себя и даже слезала его слезы. Затем он подошел к Марте и сказал: «Прости меня. Я был таким ужасным человеком, хотя ты никогда не делала мне ничего плохого. Прости, и я благодарен тебе за заботу об этой собаке, потому что она только что спасла мне жизнь. Большое тебе спасибо». После того вечера Пол охотно отпустил свою дочь в соседний дом и больше никогда не смотрел свысока ни на одно живое существо. Он даже проникся симпатией к Фаа и приносил ей с работы угощения. К счастью, для всех участников это был счастливый конец. Какой приятный финал! Вы когда-нибудь были спасены животным или видели, как животное спасает кого-то? Как это произошло? Продолжайте и расскажите нам об этом в комментариях. Спасибо, что посмотрели, и до встречи в следующий раз.